один начинающий подвох, когда-то напросился со мной на подводную охоту. Говорит, снаряги нету, но очень хочется понырять с тобой. Говорит, возьми меня. Пришлось взять. Потихоньку понимал, что такое вода, что такое природа. Обучать. Товарищ подводный охотник, расскажите, как вам плавается, расскажите. Хорошо. Куда идем? На беседку. Идем на ту сторону речки, да? Как вам ваш плотик? Папа, я там колы тебя, там я видел у тебя колы твоего еда и костюма, там вот там щука подплывала. А что вы говорите? Я такой подводный охотник напросился со мной на охоту. Посмотреть природу, да? Подвох будущий. Папа, смотри, там так. Помахай ручкой. Погнали дальше, нас ждут путешествия. Сейчас мы тебя подтягиваем. Готов? Класс, с хорошей скоростью идем.